Тишина в моей квартире была таким же привычным и дорогим удовольствием, как утренний кофе на балконе с видом на парк. 2 комнаты, купленные в ипотеку, которые мы с мужем Алексеем отдирали от старых обоев и вылизывали до блеска 3 года. Это была не просто недвижимость. Это была наша крепость. Наше тихое, пахнущее свежестью счастье. Алёша уехал в недельную командировку, и я, признаться, баловала себя этим одиночеством. Можно было разбросать вещи по дивану, смотреть сериалы до полуночи и никуда не торопиться. Вот и сейчас я, закутавшись в плед, с чашкой чая, смотрела в окно на засыпающий город. Полная идиллия. Ее разорвал резкий, неумолимый звонок домофона. Я нахмурилась. Кто это? Курьер? Я ничего не заказывала. Подошла к панели. «Кто там?» — спросила я, нажимая кнопку. «Машенька, это мы?» — просипел динамик, и у меня похолодело внутри. Голос был до боли знакомым, сладким и настойчивым одновременно. Моя двоюродная сестра Ирина. «Ира? Что случилось?» — спросила я, чувствуя, как по спине бегут мурашки тревоги. «Открывай, родная, расскажем». Сюрприз. Я машинально нажала кнопку разблокировки подъездной двери. Стояла у своей квартиры, прислушиваясь к звуку лифта. Он остановился на моем этаже. Заскрипели двери. И потом в коридоре раздался топот, смех детей и громкий голос Иры. Я открыла дверь. Картина, которая предстала перед моими глазами, вышибла из меня всю остаточную расслабленность. Ира, сияющая как новенький пятак, стояла впереди всей группы. За ней кособочился ее муж Сергей, волоча 2 огромные, потрепанных чемодана на колесиках. По бокам юлили их дети, 5-летняя Соня и 7-летний Ваня, а в руках у Ивана болталась переноска для кота, из которой доносилось жалобное мяуканье. «Врываемся!» — весело крикнула Ира и, не дожидаясь приглашения, переступила порог, толкая меня в сторону. Уф, еле доехали. Таксист, сволочь, содрал как слона. «Проходите». Выдавила я, отступая вглубь прихожей, которая мгновенно стала казаться крошечной. Сергей, не снимая грязных ботинок, вкатил чемоданы прямо на паркет, оставив на нем грязные полосы. Нормуль квартирка. Окинул он взглядом прихожую, упер руки в бока. Уютненько. А вид что там, с балкона ничего? Дети, как угорелые, рванули вглубь квартиры. «Мам, а где тут телевизор?» — проорал Ваня. «Ваня, осторожно, не беги!» — крикнула я ему вдогонку, но было поздно. Из гостиной донесся звук чего-то падающего. Похоже, ваза с искусственными цветами. Ира махнула рукой. «Не кипишуй. Маш, ничего страшного. Ой, а можно мы котика нашего сюда? Он у нас чистенький, привитый, не беспокойся. Мы его в ванной помыли перед дорогой». Она уже ставила переноску на пол, расстегивая замок. «Погоди, Ира». Наконец-то нашла я в себе силы что-то сказать. «А что случилось? Что за сюрприз?» «Ах, да», — Ира хлопнула себя по лбу. «Мы же не сказали. У нас ремонт. С потолка соседи затопили, вся жилплощадь в воде. Жить негде. Мы к тебе, на недельку, максимум 1,5. Ты же не откажешь? Родная кровь ведь важнее всего, правда?» Она посмотрела на меня такими умоляющими глазами, что все мои возражения застряли комом в горле. «Куда я их? С детьми? С котом? На улицу? Ну, я...» Попыталась я начать. «Спасибо, милая. Я так и знала, что ты нас не бросишь». Ира бросилась обнимать меня, прижимая к своей дубленке, пахнущей чужим домом и дешевым парфюмом. «Ну где у вас тут можно разместиться? Мы скромненько, на полу можем, лишь бы крыша над головой». Сергей тем временем снял ботинки. Слава богу. И в одних носках прошествовал в гостиную. Я слышала, как щелкнул пульт от телевизора, и зазвучали позывные какого-то боевика на максимальной громкости. «Серж, сделай тише!» — крикнула Ира, а потом шепотом добавила мне. «Он устал с дороги, нервный очень. Пусть отдохнет».
Я стояла посреди своей прихожей, уставленной чемоданами, в облаке чужих запахов, оглушенная грохотом телевизора и визгом детей, бегающих из комнаты в комнату. Моя тихая, уютная крепость была взята штурмом за 3 минуты. Без объявления войны. Ира тем временем уже распаковывала переноску. Оттуда выпрыгнул пушистый рыжий кот, огляделся и, подняв хвост трубой, гордо прошествовал изучать новые владения. «Смотри, как ему тут нравится!» — умилилась Ира. У меня похолодело внутри. Неделя. Максимум 1,5. Я попыталась убедить себя, что это не конец света. Просто нужно перетерпеть. Они же родня. Но почему-то сердце сжималось от тяжелого, холодного предчувствия. Эта неделя покажется мне вечностью. Неделя, о которой говорила Ира, растянулась до 2, а потом и до месяца. Моя квартира медленно, но верно превращалась в филиал ада. Тот самый, который вымощен благими намерениями не бросить родню. Первые дни я еще пыталась сохранять подобие порядка и гостеприимства. Варила всем завтрак, убирала разбросанные вещи, мыла гору посуды, которая появлялась будто из ниоткуда после каждого приема пищи. Но очень скоро стало понятно, что я в своем доме превратилась в прислугу. Бесплатную и безответную. Ира просыпалась поздно, выходила на кухню с фразой: «Маш, а сваришь нам кофе? Твой такой вкусный, я свой молотый забыла. У тебя же есть свой растворимый». Пыталась я сопротивляться в первое время. «Ой, да что этот растворимый? Ты же не жадная? Чашечку нам всем сделай, будь другом». И я варила. На всех. Потом мыла кофейник. Потом подметала крошки, которые Сергей оставлял после себя на полу, развалившись на диване с ноутбуком. Он целыми днями играл в онлайн-игры, громко ругаясь матом, совершенно не стесняясь детей. На мои робкие замечания, что не надо бы так при Ване и Соне, отмахивался. «Чего? Они не понимают ничего еще. Расслабься, Марина, не напрягайся». Деньги, которые они якобы должны были тратить на еду, таинственным образом исчезали. «Маш, а можно у тебя взять макарон? И тушенки банку?» Ира заглядывала в холодильник, который стремительно пустел. «Мы завтра закупимся, обещаю. Сегодня просто нет времени, с ремонтом надо разбираться». Завтра никогда не наступало. Они ели мою еду, пили мой чай и кофе, а я молча наблюдала, как тают мои запасы и как цифры в ежемесячной трате на продукты растут с пугающей скоростью. Дети бегали по квартире, как ураган. На стенах в коридоре появились следы от маленьких рук, а на обоях в гостиной каракули фломастером. Когда я показала на это Ире, она лишь рассмеялась. «Ой, да ладно тебе. Это же дети, они творят. Ты же сама Сун будешь рожать, поймешь. Обои потом переклеишь, невелика беда». Ваня как-то раз залез в мою спальню и нашел на тумбочке коллекционную фигурку из «Звездных войн», подаренную Алексеем. Через 5 минут я услышала грохот и вопль. Фигурка лежала на полу с отломанным световым мечом. Он сам упал. Тут же завопил Ваня, увидев мое лицо. Ира, вместо того, чтобы извиниться или отругать сына, сказала: «Ну и что? Игрушка как игрушка. Склеишь потом. Не делай из мухи слона, Марина». Апофеозом стало исчезновение моего любимого халата, дорогого, мягкого, из турецкого хлопка. Я искала его 2 дня. Обнаружила случайно. Зашла в ванную, а Ира как раз вытирала им после душа своего рыжего кота. «Ира! Это мой халат!» Вырвалось у меня. Она удивленно посмотрела на ткань в своих руках. «А что такого? Тряпка как тряпка. У тебя же есть другой. Этот хорошо впитывает». В тот вечер я позвонила Алексею. Он злился все сильнее с каждым днем. «Маш, я больше не вынесу этого цирка. Это мой дом. Я там отдыхать должен, а не нервничать из-за каких-то тунеядцев. Ты когда их уже выгонишь? Я не могу их выгнать на улицу с детьми». Оправдывалась я, чувствуя себя виноватой. Они же говорят, с ремонтом проблемы. Куда они пойдут? В ЖЭК. В гостиницу. К черту на рога. Маша,
Они садятся тебе на шею и свешивают ноги. Ты что, не видишь? Они родня, Лёш. Слабо сказала я. Родня так не поступает. Рявкнул он в трубку. Или они, или я. Я не вернусь, пока в моем доме этот табор. Он бросил трубку. Я сидела на кухне, вглядываясь в темноту за окном, и слушала, как Сергей орёт на кого-то в игре из гостиной, как плачет Соня, а Ира кричит на нее, чтобы та замолчала. От запаха чужой еды, который теперь постоянно витал в воздухе, слегка подташнивало. Я чувствовала себя чужой в собственном доме. Захваченный в плен, без права на тишину и личное пространство. И хуже всего было то, что я сама позволила этому случиться. Моя доброта и нежелание конфликтовать обернулись против меня. Но мысль о прямом конфликте, о скандале, все еще пугала меня больше, чем этот ежедневный бытовой кошмар. Я наивно надеялась, что они одумаются. Что у них проснется совесть. Я еще не знала, что совесть – это то, чего у моих родственников не было в принципе. Тот вечер, когда должен был вернуться Алексей, я ждала с смешанным чувством надежды и ужаса. Надежды на то, что его присутствие как хозяина дома наконец-то образумит моих родственников. И ужаса от понимания, что встреча будет взрывоопасной. Я потратила весь день, пытаясь навести подобие порядка. Вымыла полы, спрятала разбросанные вещи детей, попросила Сергея не включать телевизор на полную громкость. Он флегматично хмыкнул, не отрываясь от монитора, но звук действительно убавил. Ира, заметив мою суетливость, ехидно улыбнулась. «Кого это мы так прихорашиваемся? Мужа-самца ждем?» Так он свой, родной, нечего перед ним пылинки сдувать. Я промолчала, закусив губу. Спорить было бесполезно. Ключ повернулся в замке ровно в 7, как Алексей и обещал. Я бросилась к двери, пытаясь первой встретить его и хоть как-то сгладить ситуацию. Но он, еще не сняв обуви, замер на пороге, вглядываясь в прихожую. Его взгляд скользнул по 2 новым парам чужой обуви, брошенной в разнобой, по детским курткам, свисавшим с моей вешалки, а потом уперся в дверь гостиной, откуда доносились привычные уже игровые реплики и мат Сергея. Лицо Алексея стало каменным. «Они все еще здесь?» «Тихо!» Без всякого приветствия спросил он. В его тишине было куда больше гнева, чем в крике. «Лёш, давай поговорим на кухне». Потянула я его за рукав, пытаясь увести подальше. Но было поздно. Из гостиной высунулся Сергей. «А, хозяин дома явился. Здорово, мужик. Как командировка?» «Киса!» — крикнул он жене. «А ну сбегай, купи зятю пивка холодного, отметить его возвращение». Это было последней каплей. Алексей резко дернул руку и шагнул в гостиную. Я последовала за ним, чувствуя, как земля уходит из-под ног. «Сергей, мы с тобой поговорим». По-мужски. Голос Алексея был низким и опасным. «Соберите свои вещи и съезжайте. Сегодня». Сергей откинулся на спинку моего кресла, поднял брови с наигранным удивлением. «О чем это ты? Какие съезжайте? У нас же ремонт. Мы договорились с Мариной. Она не против. Вон». Он кивнул в мою сторону. «Спроси у своей жены. Она у нас добрая, душевная, в отличие от некоторых. Это не ее решение. Это моя квартира тоже. И я, говорят, хватит. Вы тут все обнаглели. Алексей, не надо так». Слабо встряла я, пытаясь погасить конфликт. «Молчи, Маша». Резко обернулся ко мне муж. Его глаза полыхали. «Я устал от этого. Я приезжаю домой, а тут ты и чувствуешь себя как в общежитии. Постоянный шум, бардак, чужие люди. Я больше не могу и не хочу это терпеть». «Значит, предпочитаешь этих тунеядцев мне?» Закричала я в ответ. Слезы выступили на глазах от обиды и беспомощности. «Ты думаешь, мне легко? Я тут одна с ними торчу, как сиделка. А кто виноват? Я тебе с первого дня говорил, выгонять. А ты? Родня, родня, нельзя. Теперь получай. Они на твою доброту плевать хотели». В дверях появилась Ира с испуганными детьми. «Ой, что это вы так раскричались? Детей пугаете».
Алексей, ты уж не обижайся на Сергея, он же по-хорошему. Просто ситуация у нас сложная. В вашей сложной ситуации я больше не участвую. Рявкнул на нее Алексей. Маша, выбирай. Или они уходят, или я уезжаю и возвращаюсь, когда здесь будет чисто и тихо. Да ты что, как маленький, ультиматумы ставишь? Фыркнул Сергей. Мужик, не напрягайся. Сестренка рада помочь. Ты что, жадный, что ли? Квартира большая, всем места хватит. Это было уже слишком. Алексей посмотрел на меня. Взгляд был пустой, усталый. Я все понял. Твой выбор очевиден. Он развернулся, прошел в прихожую, схватил свою еще не распакованную дорожную сумку и вышел за дверь. Она захлопнулась с тихим щелчком, который прозвучал громче любого хлопка. Я стояла посередине гостиной, не в силах пошевелиться. Из спальни доносились всхлипывания детей. Сергей уже вернулся к своей игре, будто ничего и не произошло. Ира подошла ко мне, попыталась обнять. Ну и дурак же твой муж. Шумит из-за ерунды. Не переживай, остынет и вернется. А ты не принимай близко к сердцу. Иди, чайку сделаю. Я молча отстранилась от ее объятий. Ее прикосновение вызывало тошноту. Я посмотрела на нее, на Сергея, на дверь, за которой ушел мой муж. Впервые за этот месяц я почувствовала не растерянность и вину, а чистую, холодную ярость. Они разрушили мой дом. Они выгнали моего мужа. И они даже не понимали, что сделали что-то не так. Я повернулась и ушла в спальню, закрывшись на ключ. Впервые за все время я захотела не мира, а войны. Тишина, наступившая после ухода Алексея, была оглушительной. Я сидела на кровати в спальне, уставившись в одну точку, и не могла выгнать из головы его взгляд, усталый, полный разочарования. Он ушел. Из-за них? Из-за моей слабости. Снаружи доносились приглушенные звуки их привычной жизни. Голос Сергея из игры, плач Сони, ворчание Иры. Они не собирались ничего менять. Для них эта ссора была просто мелкой помехой, досадным недоразумением. Я понимала, что нужно что-то делать. Но что? Кричать? Угрожать? Я представила себе их лица, удивленные, обиженные. И мне стало не по себе. Они бы просто не поняли. Вечером я вышла на кухню, чтобы налить себе воды. Ира что-то жарила на моей сковороде, громко переругиваясь с Сергеем по поводу соли. Они замолчали, когда я вошла. «О, Маша вышла из добровольного заточения», — ехидно заметил Сергей, разливая по тарелкам суп, который я варила еще вчера. «Хочешь поесть? Хозяйским обедом побалую». «Не надо», — буркнула я, открывая холодильник. «Не обижайся на нас», — слащавым голосом сказала Ира. «Мужья приходят и уходят, а родня, она навсегда. Он одумается, вернется. А мы тебе поможем пережить». Я не ответила, схватила бутылку с водой и вышла, чувствуя, как дрожат руки. Их уверенность была поразительной. Они чувствовали себя полноправными хозяевами. Поздно ночью я не могла уснуть. В голове крутились мысли, сердце сжималось от тревоги. Мне нужно было в туалет. Я тихо вышла из комнаты, стараясь не скрипеть дверью. В гостиной было темно, но из-за двери в комнату, где они спали, доносился приглушенный свет и голоса. Они еще не спали. Я уже хотела пройти мимо, но фраза, произнесенная Сергеем, заставила меня застыть на месте. Ну я и говорю, надо давить на жалость. Говорит, что ремонт затянулся, денег нет. Я невольно прислушалась, затаив дыхание. «Ага, а она все проглотит», — ответил голос Иры. «Она же добрая, до наивности. Главное, не отсвечивать и делать вид, что ищем варианты». Меня будто облили ледяной водой. Они и не думали уезжать. «Ну а что?» — продолжал Сергей. «Квартира то, что надо. Ипотека у них, пускай сами и платят. А мы тут поживем. Место хорошее, район тихий. Детям в сад и школу рядом. Только вот Алексей нервный какой-то». Вздохнула Ира.
Испортил весь настрой. Да плевать на него. Он тут не живет практически. А если и вернется, Машка его успокоит. Или не успокоит. Сергей хрипло рассмеялся. Может, он и не вернется совсем. Тогда вообще красота. Она одна, мы с детьми. Поможем ей, так сказать, справиться. И квартиру поделим по-человечески. Серж, ну ты даешь. Фальшиво возмутилась Ира, но в ее голосе слышалось одобрение. Хотя, идея неплохая. Места много. Можно и перегородку какую-нибудь потом поставить. Я стояла, прислонившись к стене, и мне было физически плохо. Кровь стучала в висках, в ушах звенела. Это был уже не разговор о временном пристанище. Это был план захвата. Они обсуждали, как отжать мою квартиру, мой дом, пока я, добрая и наивная, буду им в этом помогать. Все встало на свои места. Их наглость, их нежелание искать другие варианты, их спокойная реакция на уход Алексея. Они не просто сели на шею. Они собирались поселиться на ней навсегда. Тихо, крадучись, я вернулась в свою комнату и закрыла дверь. Дрожь не проходила. Но теперь это была не дрожь страха или обиды. Это была холодная, собранная ярость. Тот разговор за дверью переломил во мне что-то окончательно. Все сомнения, вся жалость, вся родственная связь испарились в одно мгновение. Они перешли черту. Они объявили войну. Я села на кровать, обхватив колени руками, и смотрела в темноту. Телефон молчал. Алексей не звонил. Я была одна против 4 человек, которые считали мой дом своим. Но теперь я знала их планы. И это знание было моим оружием. Жалость сменилась решимостью. Холодной и беспощадной. «Хорошо», — подумала я, глядя в ночную тьму. «Вы хотите войну? Вы ее получите. Но по моим правилам. Ту ночь я не спала». Слова, подслушанные за дверью, жгли сознание, словно раскаленные угли. Пусть сами ипотеку платят. Перегородку потом поставить. Она все проглотит. Каждая фраза была гвоздем в крышку гроба моих иллюзий. Жалость, растерянность, чувство вины — все это сгорело дотла, оставив после себя холодный и твердый пепел решимости. С первыми лучами солнца, едва за окном запели птицы, я поднялась с кровати. Лицо в зеркале было бледным, с темными кругами под глазами, но взгляд был непривычно четким и спокойным. Я знала, что делать. Истерика, скандал, крики — это то, чего они ждали. То, на что они могли бы ответить своими манипуляциями, игрой на жалости и обвинениями в бессердечии. Мне был нужен не скандал. Мне был нужен результат. В 9 утра, убедившись, что гости еще спят, я тихо вышла из квартиры. На улице было свежо и ветрено. Я шла быстрым шагом, вдыхая холодный воздух полной грудью. Впервые за последний месяц я чувствовала не беспомощность, а контроль над ситуацией. Я заранее нашла в интернете контакты юридической консультации, специализирующейся на жилищных вопросах. Офис находился в 20 минутах ходьки. По пути я репетировала в голове, что скажу, стараясь быть максимально сухой. Юрист оказалась женщиной лет 40, с умными, внимательными глазами по имени Виктория Петровна. Выслушав мой рассказ без эмоций, лишь изредка уточняя детали, она медленно кивнула. Ситуация, к сожалению, типовая. Наглые родственники, злоупотребляющие добротой собственника. «Хорошо, что вы вовремя спохватились. Что мне делать?» — спросила я, сжимая пальцы на коленях. «Я не могу их выставить физически. У них дети. Да и... Я не хочу драк. Вы и не должны. Вы — собственник. Они — лица, потерявшие право пользования жилым помещением, поскольку вы более не даете на то своего согласия. Все очень просто. Вам нужно их официально уведомить». Она взяла чистый лист бумаги и начала писать четким почерком. Вы составляете письменное уведомление. В свободной форме, но с обязательными пунктами. Указываете, что такие-то лица. ФИО, дата рождения. Незаконно проживают в вашей квартире по такому-то адресу. Что вы, как собственник,
Требуете освободить жилое помещение в добровольном порядке в течение. Я рекомендую дать 7 дней. Это цивилизованный срок. И предупреждаете, что в случае отказа вы будете вынуждены обратиться в правоохранительные органы для принудительного выселения. Я слушала, и на душе становилось спокойнее. Закон был на моей стороне. Это была не эмоция, а факт. А если они не уйдут? Полиция поможет? Основание для обращения – статья 35 Жилищного кодекса РФ. Неприкосновенность жилища. Никто не вправе проникать в жилище против воли проживающих в нем лиц. Они проживают там против вашей воли. Вызываете наряд, предъявляете паспорт и свидетельство о собственности. Показываете это уведомление, которое они отказались исполнить. Полиция составит протокол и поможет вам их выдворить. Никаких драк. Все строго по закону. Она протянула мне листок с примерным текстом. Советую сделать 2 экземпляра уведомления. 1 вручить под расписку. Если откажутся брать или расписываться, заснять на видео или пригласить 2 свидетелей, например, соседей, которые подтвердят, что вы их уведомили. И отправьте 2 экземпляр заказным письмом с уведомлением о вручении. Так у вас на руках будут неоспоримые доказательства. Я вышла из юридической консультации с папкой в руках и чувством, будто мне выдали тяжелый, но очень эффективный ключ. Страх сменился четким пониманием алгоритма действий. По дороге домой я зашла в канцелярский магазин, купила конверты и заказала у нотариуса заверение копии своего паспорта и свидетельства на квартиру. Я действовала как автомат, без лишних эмоций. Вернувшись, я застала привычную картину. Сергей за компьютером, Ира, развалившись на диване, смотрела сериал. Она лениво посмотрела на меня. «А мы уж думали, ты сбежала к муженьку. Что это ты такая деловая?» Решала свои вопросы. Спокойно ответила я, проходя в спальню. Я закрыла дверь, села за стол и тщательно, слово в слово, переписала текст уведомления, который мне дала юрист. Каждая буква давалась с усилием, но рука не дрожала. Теперь у меня был план. И оружие. Оставалось только предъявить его. День, который должен был стать концом оккупации, наступил. Я провела его в странном, отрешенном спокойствии. Я не металась, не нервничала. Я просто делала то, что должна была сделать. Как хирург, готовящийся к сложной операции, без лишних эмоций, с холодной точностью. Я напечатала уведомление на 2 листах. 1 положила в конверт для отправки заказным письмом, если что-то пойдет не так. 2 я держала в руках, ощущая под пальцами шершавую бумагу. Это была не бумага. Это была граната, и я была готова выдернуть чеку. Вечером, когда все собрались на кухне для своего традиционного ужина, за моих счет, я вошла. Они сидели за столом, громко обсуждая, чтобы еще такого съесть. Дети баловались. Сергей, развалясь, ковырял в зубах. «Садитесь. Маш, как раз твою картошечку доедаем». Бросила мне Ира, не глядя. Я не села. Я остановилась напротив них, положила листок с уведомлением на стол перед Ирой и Сергеем и произнесла ровным, тихим, но абсолютно не дрожащим голосом, который, казалось, заглушил все звуки на кухне. «Это вас больше не касается. Это официальное уведомление. Вам дается 7 дней на то, чтобы собрать свои вещи и освободить мою квартиру». Наступила мертвая тишина. Ира перестала жевать, ее вилка с куском картошки замерла в воздухе. Сергей медленно выпрямился на стуле, его наглое выражение лица сменилось недоумением, а затем нарастающей злостью. Дети притихли, чувствуя напряжение. «Что это еще за бумажка?» Первым нарушил молчание Сергей, тыча пальцем в листок, даже не глядя на него. «Прочтите», — сказала я. «Там все написано. Вы незаконно находитесь в моем жилье. Я требую, чтобы вы его покинули». Ира наконец поставила вилку и схватила листок. Ее глаза быстро бегали по строчкам. Лицо ее сначала побледнело, затем покраснело. «Ты с ума сошла?» Она почти взвизгнула, швыряя бумагу обратно на стол. 7 дней?
Куда мы денемся с детьми? На улицу, что ли? Ты бессердечная стерва. У вас есть своя квартира? Холодно парировала я. В которой, как вы утверждали, идет ремонт. Возвращайтесь туда. Да там жить нельзя. Закричала Ира, вскакивая. Ты чего придумала? Мы же родня. Родственники так не поступают. А как поступают? Мой голос зазвучал громче, в нем впервые прорвалась накопившаяся боль. Обсуждают, как обосноваться в чужой квартире навсегда. Как поделить ее? Как выжить из дома хозяина? Ира и Сергей переглянулись. Мои слова попали точно в цель. Они поняли, что я все слышала. Что ты несешь? Какое деление? Попытался заболтать Сергей, но его уверенность дала трещину. Мы ничего такого не говорили. Ты все выдумала. Я все слышала. В ту ночь. За дверью. Так что не надо. Ваши 7 дней начинаются сегодня. Если через неделю вы не уедете добровольно, я вызову полицию. И вас выведут принудительно. По закону. Слово «полиция» подействовало на них как удар хлыста. Сергей грубо отодвинул стул и встал, навис надо мной. От него пахло потом и едой. Ты мне угрожаешь? В своем уме? Я тебе сейчас так угрожаю, мало не покажется. Копы тебе ничего не сделают. Скажем, что ты нас пустила, а теперь перед мужем выпендриваешься. У нас дети. Кому они поверят? Попробуйте. Выдержала я его взгляд, не отводя глаз. Внутри все жалось в комок, но я не отступила ни на шаг. У меня на руках все документы на квартиру. А у вас ничего. Ни прописки, ни договора. Только чемоданы с вещами. Полиция любит документы. Им плевать на ваши сказки. Тут в истерику ударилась Ира. Она схватилась за детей, прижала их к себе. Смотрите. Смотрите, детки, на вашу тетю. Она вас на улицу выгоняет. На мороз. Хочет, чтобы вы замерзли. Бессердечная ты женщина. Маленькая Соня расплакалась. Ваня испуганно смотрел на меня. Эта сцена была отвратительной. Но я понимала, что это последний рубеж их обороны. Манипуляция с самыми низкими методами. Хватит пугать детей. Сказала я, и мой голос вдруг сорвался. Это вы их ставите в такую ситуацию, а не я. Вы могли бы искать другие варианты, снять жилье, обратиться за помощью, а не паразитировать здесь. Ваш выбор. Ваша ответственность. Я подняла с пола уведомление, которое Ира скомкала и бросила. Я оставлю это здесь. У вас есть время до этого же числа следующей недели. Если вас не будет, я вызову полицию. Выбор за вами. Я развернулась и вышла из кухни. Сзади на меня обрушился шквал оскорблений, угроз и истеричных рыданий Иры. Я не оборачивалась. Я прошла в свою комнату, закрыла дверь и прислонилась к ней спиной. Колени подкосились, и я медленно сползла на пол. Тело било мелкая дрожь, сердце колотилось где-то в горле. С груди еще долго доносились крики. Потом они стихли, сменившись гробовым, злым молчанием. Граната была брошена. Оставалось ждать, взорвется ли она. 7 дней пролетели в атмосфере тяжелого, зловещего затишья. Мои гости демонстративно меня не замечали. Они хлопали дверьми, громко разговаривали между собой, но со мной ни слова. Воздух в квартире был густым и колким, как будто перед грозой. Они не собирали вещи. Они не искали варианты. Они всем своим видом показывали, что считают мое уведомление пустой бумажкой, блефом. Они были уверены, что я не решусь на крайние меры. Что моя доброта или страх перед скандалом возьмут вверх. Утром последнего дня, в час, указанный в уведомлении, я позвонила Алексею. Голос его был напряженным и сухим. «Ну что, они собираются?» «Нет». Так же коротко ответила я. «Я вызываю полицию». На другом конце провода повисла пауза. «Ты уверена?» «Будет скандал». «Дети». «Я уверена». Перебила я его. «Иначе мы никогда отсюда их не выгоним. Я все сделаю по закону, как советовал юрист». «Хорошо».
Он выдохнул. Я буду через 40 минут. Если что. Для поддержки. Я положила трубку. Мои руки были ледяными, но внутри все горело. Я сделала глубокий вдох и набрала номер полиции. Голос диспетчера был спокойным и деловым. «Полиция, что у вас произошло?» «Здравствуйте. В моей квартире незаконно проживают посторонние лица. Я являюсь собственником. Я их уведомляла в письменной форме о необходимости освободить помещение, но они отказываются уезжать. Требуется помощь для законного выдворения. Адрес и фамилия?» Я четко продиктовала данные. Меня спросили, есть ли угроза жизни или драка. Я ответила отрицательно. Наряд будет через 15-20 минут. Эти 20 минут показались вечностью. Я сидела в спальне и слушала, как за стеной царит обычная жизнь моих непрошенных родственников. Они не знали, что часы тикают. Звонок в дверь прозвучал как выстрел. Я вышла в коридор. Ира выглянула из кухни с настороженным видом. «Кто это тебе в такую рань?» Я не ответила. Подошла к двери и открыла ее. В проеме стояли два полицейских, мужчина и женщина. Спокойные, серьезные, в форменной одежде. «Здравствуйте. Это вы вызывали? По вопросу незаконного проживания?» «Да, здравствуйте. Проходите, пожалуйста». Я отступила, пропуская их. Их появление в квартире произвело эффект разорвавшейся бомбы. Сергей выскочил из комнаты, увидел полицию, и его лицо исказилось от бешенства. Ира ахнула и прижала к себе детей, которые испуганно притихли. «Что это значит?» — закричал Сергей, обращаясь больше к полиции, чем ко мне. «Что они тут делают?» Старший из наряда, лейтенант, посмотрел на него спокойно. «А вы кто? Проживаете здесь?» Мы гости. Родственники». Встряла Ира, выходя вперед с детьми, как живой щит. «А эта наша сестра решила нас на улицу выкинуть. С малыми детьми. Вы только посмотрите на нее». Полицейский внимательно посмотрел на нее, потом на меня. «Вы собственник?» «Документы, пожалуйста». Я молча протянула ему заранее приготовленную папку с паспортом и свидетельством о регистрации права собственности. Он внимательно изучил их. «Так, здесь прописаны вы и ваш супруг. Эти граждане», он кивнул на Иру и Сергея. «Не зарегистрированы?» «Нет». «Они проживают здесь с вашего разрешения?» «Изначально, да. Но я свое разрешение отозвала, о чем уведомила их в письменной форме неделю назад. Они отказались освобождать жилое помещение». «Это ложь», — взвизгнула Ира. «Она нас пустила, а теперь перед мужем выпендривается. Мы никуда не денемся. У нас дети. Куда мы пойдем?» Лейтенант посмотрел на нее без особой симпатии. «Гражданка, наличие детей не дает вам права проживать в чужой квартире против воли собственника». «У вас есть постоянная регистрация по другому адресу?» «Есть. Но там ремонт». Вспомнила Ира свою легенду. Ремонт – не основание для вселения в чужое жилье без согласия хозяина на постоянной основе. Собственник требует вас выселить. Закон на ее стороне. Сергей попытался взять наглостью. «Да вы что, ей на слово верите? Она же просто поссорилась с нами. Мы же родственники. Это наш семейный конфликт, а вы со своими законами лезете». Полицейская, которая молчала до этого, строго посмотрела на него. «Гражданин, не повышайте тон. Собственник предоставила документы. Ваши претензии, если они есть, можете решать в судебном порядке. Но на данный момент вы обязаны освободить жилое помещение. Собирайте вещи. Я никуда не поеду». Уперся Сергей, скрестив руки на груди. «Попробуйте меня вытащить». Лейтенант вздохнул, как человек, видавший всякое. «Хорошо. Тогда мы составим протокол о неповиновении законному требованию сотрудника полиции. Это уже административное правонарушение, штраф или арест до 15 суток. После этого вас все равно выведут. Выбор за вами». Слова «протокол» и «арест» подействовали магически. Вся наглость Сергея сдулась,
сменившись растерянностью и злобой. Он понял, что игра проиграна. Закон был не на его стороне. Ира разрыдалась уже по-настоящему, без театральности. «Да как же так? Куда мы пойдем? Маша, ну пожалей хоть детей». Я смотрела на нее и не чувствовала ничего, кроме усталости и пустоты. Вы должны были подумать об этом раньше. У вас была неделя. Полицейские стояли молча, давая нам договорить, но их присутствие было непреложным фактом. Сергей плюнул, развернулся и грубо бросил Ире. «Чего ревешь? Собирай вещи. Пошли отсюда, раз тут такие нелюди живут». Это была его последняя, жалкая попытка сохранить лицо. Процесс начался. Под спокойными, наблюдающими взглядами полиции, они, молча, злые и униженные, стали сгребать свои разбросанные вещи в чемоданы. Я стояла в стороне и смотрела, как мой дом по частям освобождается от захватчиков. В дверь позвонили. Это был Алексей. Он увидел полицию, кивнул им, увидел меня, и в его глазах я прочитала не упрек, а тяжелое, усталое понимание. Он ничего не сказал. Просто встал рядом со мной. И этого было достаточно. Мы молча наблюдали за тем, как рушится наш общий кошмар. Дверь закрылась. Звук щелчка замка прозвучал на удивление тихо, но отозвался во мне гулким, оглушительным эхом. Словно вместе с ними за дверью остался весь шум, весь гам, весь тот тяжелый, отравленный воздух, который месяц висел в квартире. Я стояла, прислонившись к косяку, и не могла пошевелиться. Внутри была абсолютная пустота, выжженная земля после битвы. Ни радости, ни торжества, ни даже облегчения, только титаническая усталость, прошивающая до самых костей. Алексей первым нарушил тишину. Он не бросился меня обнимать, не сыпал вопросами. Он медленно прошел по прихожей, его взгляд скользнул по пустым вешалкам, по следам от чемоданов на паркете, по дверям в гостиную, за которой теперь была тишина. «Все?» — тихо спросил он. «Все». Так же тихо ответила я, и голос мой прозвучал хрипло и непривычно. Он подошел ко мне, взял за руки. Его пальцы были теплыми. Он смотрел на меня, и в его глазах я видела не упрек, а ту же самую усталость и боль, что была во мне. «Прости меня», — сказал он, и слова эти, казалось, дались ему нелегко. «Я не должен был бросать тебя одну в этой ситуации. Я должен был быть с тобой, а не давить на тебя и уходить». Слезы, которых не было во время всей этой войны, наконец подступили к горлу. Они текли молча, горячие и соленые, смывая с души остатки напряжения. «Я сама виновата», — прошептала я. Я их впустила. Я позволила им сесть себе на шею. Ты была добра. А они воспользовались этой добротой. Ты не виновата. Виноваты они. Но ты справилась. Одна. Я даже представить не могу, сколько это тебе стоило. Он обнял меня, и я прижалась к его груди, слушая знакомый, надежный стук его сердца. Это был стук моего дома. Того самого, который мы с ним строили и который мы только что отстояли. Мы стояли так, может, минуту, может, 5. Потом я глубоко вздохнула и отстранилась. «Пойдем», — сказала я. «Надо оценить ущерб». Мы прошли по квартире, как по полю после сражения. В гостиной на диване лежали крошки и пятна от чего-то сладкого. На обоях красовались художества фломастером. В спальне, куда они переселились, пахло чужим потом и дешевым парфюмом Иры. Повсюду валялись мелкие забытые вещи: заколка, сломанная машинка, пустой пакет из-под чипсов. Мы молча взяли мусорные пакеты и начали уборку. Без слов, помогая друг другу. Мы выбросили все следы их пребывания. Вымыли полы. Протерли пыль. Проветрили все комнаты, впуская в них холодный, свежий воздух ночи. Когда самый ужасный бардак был разобран, Алексей пошел на кухню. Я услышала, как зашумел чайник. Через несколько минут он вернулся с 2 кружками чая. «Твой, с лимоном, без сахара». Он протянул мне 1 кружку. Мы сели на диван в чистой, проветренной гостиной. Телевизор был выключен.
Тишина была звенящей, абсолютной и невероятно прекрасной. Она обволакивала, как целебный бальзам. «Никогда больше», — тихо сказал Алексей, глядя на темный экран. «Никого. Только мы. Это наш дом. Наша крепость. Никогда», — согласилась я, обхватывая теплую кружку ладонями. Я думала, я сломаюсь. Я думала, не хватит сил. Ты была сильной. Сильнее, чем я мог предположить. Ты пошла и все выяснила, все сделала по закону. Я горжусь тобой. Мы допили чай в тишине. Это был самый лучший чай в моей жизни. Потом мы просто сидели, прижавшись друг к другу, и слушали тишину. Нашу тишину. Наше пространство. Нашу жизнь, которую мы вернули себе такой ценой. За окном начинал светать. По краю неба поползла тонкая светлая полоса. Ночь закончилась. Закончился кошмар. «Знаешь», — сказала я, глядя на первые лучи солнца, пробивающиеся в комнату. Они думали, что я добрая и наивная. Что я все стерплю. Они не поняли, что есть вещи, которые нельзя трогать. Дом, семью, людей, которых любишь. Алексей обнял меня крепче. Они получили по заслугам. И мы получили свой урок. Теперь все будет хорошо. Я знала, что не все раны заживут сразу. Что воспоминания об этом месяце еще долго будут всплывать кошмарами. Что с этими родственниками теперь все кончено навсегда. Но в тот момент, в лучах восходящего солнца, в чистой тихой квартире, рядом с мужем, который был со мной, я чувствовала только одно – невероятную, горькую и бесценную победу. Мы защитили свой дом. Мы остались людьми. И мы были вместе. И это был самый главный результат. Если вам понравился этот рассказ, подпишитесь, чтобы не пропустить новые душевные рассказы. И оставьте комментарий, нам всегда интересно узнать ваше мнение.